Прихожу, значит, я такой к БМВ после самой холодной ночи. А она мне говорит: слушай, я слишком стара для этой зимы. У меня суставы и хрящи хрустят, у меня с ними проблема. Проблема, говорит, с суставами и хрящами. Жалуется. Ладно, не переживай ты так. Сводим тебя к ортопеду, смажем, витаминов пропьешь.